Всем привет, с вами гражданский проект «Закон и справедливость». Продолжаем фиксировать нарушения в районе Филевский парк, Западный административный округ города Москвы. Сейчас мы находимся на улице Филевский бульвар, дом 39. В рамках обхода, очередного регулярного обхода общественным контролем района Филевский парк, мы этот месяц решили посвятить, как и в предыдущих роликах мы уже говорили, решили посвятить качеству работ текущих ремонтов цокольных уровней, цокольных этажей и входных групп. Ну, давайте посмотрим, в каком состоянии вот здесь вот на плитку прям накладывался, соответственно, ну, понятно, не прокрасили, не промазали, все понятно, да? Вот смотрите, это все просто нажимается вот так вот, все пустое, это не зачищали. Ну, я думаю, что здесь показывать много таких моментов можно сколько угодно. Вот это все не зачищается. Да, вот она вся ходит. То есть ее прям по плитке. Честно говоря, я не совсем понимаю, зачем плитку красить, когда проще ее просто ну, качественно, не знаю, отмыть. Ну, вот они, смотрите. Она вся вот здесь вот она вся ходит. То есть в очередной раз мы показываем, как жилищник, вот смотрите, как жилищник просто осваивает бюджетные средства, производя совершенно некачественный ремонт. Вот, смотрите, все оттопыривается. Здесь то же самое, она вся ходит. Здесь, ну что это, то есть это как ремонт должен быть? Естественно, вода туда будет попадать. То есть смысл тратить такие огромные качественные бюджетные средства для того, чтобы, вот смотрите, просто на старую краску никто даже, вот она вся ходит. Вы видите, вот она. Вся гуляет. Ничего придумывать не надо совершенно. Вот такое качество ремонта. И это во многих местах действительно. То есть такое ощущение, знаете, как будто спешили прям максимально. Все, смотрите наши ролики, ставьте лайки, мы дальше идем фиксировать нарушения.